Что ты тут мокнешь? Смотрю на небо. И что ты там видишь? Как когда? Облака, звезды. Ты мокрый и чокнутый. А ты? Нормально, серая. Серая? Да. Только вот прячусь в цветные тряпочки. Ну, пойду. Человек, в общем, должен жить так, а вот и кругом ничего не меняется. Вся разница только в скорости. Раньше ездили на перекладных, теперь летают самолеты. Главное, конечно, успевать. Куда? Ну, кому куда? Вот эти, например, на необитаемый остров. А это наша земля. Круглая. Я всю жизнь в Москве. Больше вообще ничего не видела. Подснежники действительно растут под снегом. Раньше, наверное, люди целомудреннее были. Это в чем же, муравейчик? Ну, хотя бы в поцелуи. А что? По-другому целовались? Вроде драковали. Ну, а сейчас? А сейчас вот ты меня не любишь, а целуешь. Зачем, непонятно. Что за детский вопрос? Приятно. А что, нельзя целоваться? Ну, если приятно, Игорь, господи, конечно, можно. А ты боишься смерти? Смерть. Идиот. Смотри, что они вытворяют. Благодари меня за танец быстренько. Это было прекрасно, муравейщик. Ну да. Да. Странно, человек, где мы работаем. Я уже включил. Ну, говори. Ой, ну, глупо. Ну, честное слово, глупо. Говори, пленка идет. Ну, а что я должна говорить? Ну, все, что хочешь, говори. Ну, что, ну, выключи, да, я подумаю, я не знаю, что говорить. Ой, какая ты. Ну, говори, что хочешь, ну, скорее. Ой, ну, я... Я... Люблю тебя. Люблю я тебя. Люблю. Очень люблю. И я не хочу, чтобы ты уезжал. Я очень не хочу. Я устала тебя ждать. Нет, я не то говорю. Не то же я говорю. Я буду тебя ждать. Я люблю тебя ждать. Я люблю, когда ты приезжаешь. Неожиданно. Как снег на голову. Ну, больше я не знаю, что говорить. А ты-то? Ты-то уже старая, все еще глупый, как мальчишка. Но я люблю тебя. Люблю. Люблю. Люблю, люблю. Милый мой.